Война. День 145. Ситуация на фронтах. Подходит к концу пятый месяц трехдневной специальной военной операции Путина по денацификации и демилитаризации Украины. Как результат, украинский народ сплочен как никогда ранее, что выражается очередями в военкоматы, тысячами волонтеров и миллиардными пожертвованиями на помощь армии. Что касается демилитаризации, так и тут что-то пошло не так. Украина насыщается передовым западным вооружением, таким как современные гаубицы, самоходные артиллерийские установки, реактивные системы залпового огня и различными зенитными и противотанковыми комплексами, о которых она ранее и мечтать не могла, и никакая страна бы Украине эту технику не продала бы. Только США уже поставила вооружение на сумму, превышающую годовой оборонный бюджет Украины. А если сравнивать эту цифру с той, что тратилось на закупку техники, то выходит в 8 раз больше. Альянс Свободы. Несмотря на то, что Германия является самой критикуемой страной в плане военной помощи Украине, тем не менее вклад ее весьма значительный в обороноспособность Украины. Так, на сегодняшний день она поставила 3000 противотанковых гранатометов Panzerfaust-3, 10500 снарядов 155 мм, 14900 противотанковых мин, 3200 ПЗРК, 7 САУ Panzerгаубиц 2000, пехотное обмундирование и полевой госпиталь. Помимо этого, они обещают поставить дополнительно 3 САУ Panzerгаубиц 2000, 3 РСЗО Марс, 54 БТР М113, 30 зениток Гепард и системы ПВО. Восток. Российским войскам удалось подобраться к Дементьевке, и бои за село продолжаются уже которую неделю. Харьков и пригороды продолжают обстреливать. Южнее, в районе Изюма, российская армия перегруппировывает свои войска для подготовки наступления на Славянск с севера. Похоже, ЗСУ удалось ликвидировать российский прорыв на Курульку, и бои теперь продолжаются севернее села, где-то в районе Дебровны. Дальше бои все там же, за долину, Краснополье и Богородичное. Славянск и Краматорск подвергаются обстрелам. Дальше российские войска пытаются продвигаться к Северску, через лесной массив к югу от Григорьевки, а также атакуют Ивано-Дарьевку. Верхнекаменская оспаривается, а российские войска в очередной раз попытались прорвать украинские рубежи в районе Берестова, Белогоровки и Яковлевки вдоль трассы Т-13, но не добились успеха и отступили. В районе Бахмута основные усилия россияне бросают на попытки создать окружение украинских защитников Углегорской ТЭС, и для этого им необходимо захватить Семигорье, но пока это не удается. В результате обстрела Торецка погибло 6 человек. Далее обстрелы по всей линии фронта, а также попытки россиян атаковать в районе Угледара с целью захватить Павловку и Новомайорское. Юг. Основная задача для российской армии на юге – это удержание захваченных территорий ввиду усиленного давления ЗСУ на этом направлении. Для этого 49-я армия и 22-й армейский корпус стягивает все возможные войска, которые может найти. Общее количество войск на правом берегу порядка 20 батальонов тактических групп и еще 4 БТГ на левом берегу в качестве резерва. В целом, пока россиянам удается сдерживать продвижение украинских войск, но для этого пришлось 2 раза нарастить количество своих сил на этом направлении. Самые ожесточенные бои идут сейчас в районе Снегиревки, а также традиционно сообщается о взрывах на российских складах и базах в Новой Каховке и под Херсоном. То, что удары приходятся именно по складам боеприпасов, подтверждают характерные разрывы после удара на протяжении долгого времени. Буду благодарен, если поддержите видео лайком, комментарием, подпиской и колокольчиком. Спасибо за просмотр.